Здравия вам и роду вашему. С вами я, Славолюб Алан Богач, духовный телесный целитель, основатель школы исцеления жизни. Сегодня мы с вами поразмышляем про ощущение и принятие духовной силы через своего духовного учителя. Мы поговорим о богах, о предках, говорим о роде славянском, о единстве. Часто мы об этом говорим, и в то же время слышится иногда непонимание и споры между своими же братьями, конфликты между мужем и женой, между родами и народами. Много непонимания и неслышания. Как бы я сказал, что говорится духовными учителями и наставникам не слышится. Что это? Неужели это проявление веры и чувствования духовного мира, родных богов? Нет, конечно. Нет в сердце того человека богов родных, кто на соседа или на капище ругается, кто своего брата по роду славянскому обижает или обманывает, кто ругает другого или говорит, что тот не так Бога прославляет. Более того, это относится ко всем религиям и духовным школам. Вера – это ощущение, это слышание, чувствование духовного мира. Она либо есть, либо ее нет. У веры нету цвета кожи или национальности. Если вера есть, то независимо от национальности, религии, конфессии и прочего, мы смотрим друг другу в глаза и понимаем друг друга без переводчика. Что же делать, чтобы действительно чувствовать и приумножать в своей жизни силы богов родных? Радость, любовь, веру, здоровье, богатство и мир в себе. И вокруг себя мир, чтобы слышать голос богов родных через волхвов. Мир в душе, семье, на работе, в транспорте, на рынке, в магазине. Мир всюду, куда бы вы ни пришли. Радость и любовь ко всем и ото всех. Хотите этого? Конечно, да. Ведь этого хочет каждый. Но почему этого нет? Потому что нет в душе единства с миром. Потому что человек не ощущает себя частью мира, пусть маленькой, но нужной частичкой всемирья, частью того, что мы называем Всевышним Богом, великим родом. Человек отделяет себя от целого, разделяет себя и мир вокруг себя. А раз отделяет себя от мира, то и всех окружающих тоже отделяет от божественного в себе. Не чувствует тогда, что все едино в этом мире, духовное и телесное, светлое и темное. Это чуждо славянскому мировоззрению, учению волхвов, в котором все воспринимается целостно, и в каждой части всемирья осознается божественное, чувствуется проявление Бога внутри себя. Разделяя мир на части, человек уже не является человеком. Он видит раздельно. Он не может увидеть целостно, видит тогда внешне без внутреннего. А внешнее, отделенное от внутреннего, становится грубым материальным. Вместо того, чтобы в каждой клеточке тела своего видеть проявление божественного. И вот человек уже ничего не принимает. Других все время обвиняет, критикует, усматривая в ком-то то, чего в себе боится увидеть. От грубого материального, так называемого, он убегает, он его не ценит, он говорит главное духовное, а этого тонкого увидеть не может, только сам для себя и создает иллюзию духовного развития. Это так называемое развитие превращается в процесс ради процесса. Такое духовное, зацикливание, это бег по кругу ради самого же бега, который никакого результата не дает, а только забирает бесценное время жизни человеческой. Это идет вразрез с родной верой, которая зыждется на здравомыслии, на ведании, на тех знаниях, что получены от духовных учителей и наставников, пребывающих в родении. Я всегда спрашиваю, для чего человеку духовное развитие? Словосочетание «духовное развитие» непонятно для сознания и подсознания. Оно не имеет предметного объяснения. Вот если человек говорит «хочу духовного развития для того, чтобы родить здорового ребенка», или приносить больше денег в семью,
или обрести любовь, или исцелиться и так далее. Тогда это уже конкретно поставленная цель. Тогда сознанию уже цель понятна и начинается поиск средств для ее осуществления. Душа ищет тех, кто прошел этот путь уже. И может, и хочет поделиться опытом, поддержать, помочь. Таким образом мы находим своих духовных учителей, наставников. Принимая именно речение, человек становится на путь славянской веры, дарованной нам по праву рождения в славянском роде. Это наша природа, это естество наших душ. Ощущая необходимость учиться, получать духовные знания, человек принимает учения волхвов в лице учителей и наставников своих. Открывается тогда человеку канал духовной силы, который сквозь глубину 25 тысяч лет и больше дошел к нам благодаря спасам рода славянского и волхвам. Получает он мощную поддержку в жизни и духовном росте, в своей благодарностью и родением, молитвой и делом поддерживает и усиливает эту силу в славянском роде. Однако не все используют полученные возможности. Те люди, что не имеют целостности в своем сердце и разуме, продолжают разделять все вокруг себя на плохое и хорошее, правильное, неправильное, с его точки зрения. Как ребенок говорит, плохой на стоматолога, избавляющего его от сгнившего зуба. И тогда ищут они во всем то, что можно разделить. А разделенное уже не имеет силы целого, и теряет человек силу, теряет возможность обретения знаний. Так, например, смотрит человек на ведающего, и разделяя его на духовное и телесное, перестает видеть тонкое, а видит телесное, тело. Видит перед собой такого же человека, как и он, с руками, ногами, глазами, ушами, а тонкого, духовного уже увидеть не может. А так как меряет своей меркою, то наделяет ведающего своим же разумом, своими же недостатками, ищет в словах свой же смысл. И закрывается тогда сердце этого человека, закрывается тогда духовный канал. И уже не может он принять, получить и усвоить знания и силу от учителя своего. Однажды я брал участие в обряде, проводил обряд мой учитель. Чем выше и мощнее человек, тем больше процессов он чувствует и осознает одновременно. Просто какой-то процесс является самым приоритетным для души на этот момент времени, а другие процессы происходят как бы автоматически. Поэтому сам обряд, большая его часть, отошла на второй план. А на первом месте был поток духовной силы, которая проистекала из сердца моего духовного учителя и наполняла меня. Внешне я и мой учитель были на обряде, произвели какие-то действия, а внутренне одна душа наполняла другую знаниями и силой. И этот процесс никак не был связан с самим обрядом. Просто пришло время. Выпали обстоятельства для глубокого духовного опыта, для приема глубинного духовного знания и сил. Я не видел и не чувствовал ничего вокруг, потому что главным на тот момент стало ощущение духовного единения с учителем, приема от него духовного потока, ощущение потока силы, который проистекал из его души, из его сердца и наполнял мою душу, мое сердце. Я почувствовал, как через моего духовного учителя на меня проистекает сила. Сила богов родных, сила неба, как через него меня благословляют боги, наполняют необходимыми силами и знаниями. Это было бесконечно приятно и вдохновляюще. Это очень глубокое и ценное состояние. Конечно, для того, чтобы пережить подобное состояние, для того, чтобы обрести этот мощный духовный потенциал, нужно иметь открытое сердце. Нужно открыть свое сердце богам, своему роду, предкам, открыть сердце и довериться своему учителю. Но так или иначе, это доверие самому себе и своей души.
Ибо если вы встретились с учителем, то значит это выбор вашей души, необходимость вашего сердца. И тут самое главное услышать свое сердце, понять выбор своей души и следовать ему. Чувствование своей души, понимание своей души дает возможность быть целостным, восстановить единство духа, души и тела, единство сознания, эмоций, чувств, мыслей и тела, единство человека с миром. Если же человек чувствует себя целостным, а себя ощущает в единстве со всем миром, то и в окружающих начинает видеть высшую божественную природу, часть Всевышнего рода. И тогда человек смотрит на ведуна, но видит не человека, а сварога, который устами ведающего разговаривает с человеком, наполняя его знаниями. И не важно, с чем говорит ведающий. С человеком не важно, что они делают внешне. Внутри сварог батюшка через душу ведуна наполняет светом человека, и светом наполняется весь мир для того человека. Если человек хоть раз пережил этот опыт, он уже осознанно пребывает на духовном пути. Это отображается в его жизни. Чем? Увеличением осознанности, увеличением количества счастья изо дня в день. И тогда он понимает, что высшие силы могут опять и опять испытывать, предлагая увидеть в учителе просто человека, отбросить духовное и начать искать изъяны в жизни учителя. И специально подбрасывают возможности для этого. Жаль тех, кто отверг божественное и сошел с прямой дороги света учительской линии. Ибо не смогли они отбросить своего неверия и страхов, обид и слабостей, сомнений. Поэтому и дальше пребывают кто в бездетности, а кто в безверии, не веря ни в себя, ни в богов. Кто же веру свою бережет и укрепляет изо дня в день, тот жизнь свою изменяет к лучшему. Ибо духовные знания работают здесь и сейчас. Нужно понимать, дорогие сородичи славяне, что долго в душах наших взращивали неверие. Это неверие в духовных отцов, неверие в обряды, неверие в духовность. Люди уходят из христианства, приходят в родную веру. Но очень часто приносят с собой это самое неверие. И приходят тогда люди на обряд формально, как говорится, для галочки, и не верят они словам духовных проводников. Не верят, не чувствуют богов родных. Это неверие необходимо выковыривать из своего подсознания, из своей души каждый день. Находить его проявление в отношении к обрядам, духовным проводникам, сородичам, молитвам, богам. Находить и выбрасывать. И раскрывать очищенную душу свою к богам и предкам своим. Моя книга «Введение в любомудрие. Теория и практика любви» доступна вашему вниманию по ссылке. Переходите по ссылке и знакомьтесь с моей книгой «Введение в любомудрие. Теория и практика любви». И помните, все, что происходит правильно, все приносит наслаждение. Если что-то не приносит наслаждения, то значит надо узнать, что происходит не так, и это изменить. Ведь все в вашей жизни должно быть в наслаждении. Переходите по ссылке и увеличивайте наслаждение в своих жизнях. А для того, чтобы быть в курсе тех материалов, которых нет в соцсетях и ютубе, ибо многое блокируется и удаляется, как вы понимаете, переходите по ссылке и присоединяйтесь к нашему закрытому телеграм-каналу. Милости прошу к нашему шалашу.